Доброго времени суток, с вами компания Майкавто. Мы находимся в Южной Корее. Сегодня выкупили очередной автомобиль для нашего клиента. Kia Carnival 2021 года в максимальной комплектации Signature. У автомобиля 80 тысяч километров пробег. Но это ничего страшного. Автомобиль мы выкупили по очень адекватной цене. 34 миллиона корейских вон. Попросим нашего монтажера вставить цену, сколько это будет стоить в рублях, сколько это будет стоить в долларах и так далее. Автомобиль в идеальнейшем состоянии, не битый, не крашеный, ни единой замены у него нету. Также по салону он полностью идеальный. То есть к машине нет вообще абсолютно никаких вопросов. Также по двигателю. То есть мы перед покупкой автомобиля полностью его проверяем. Также подключаем сканером и всеми делами. То есть машина перед покупкой полностью проверяется. Вот. Автомобиль этот мы полностью проверили. Все с ним хорошо. Вот. Выкупили. Упаковали. И сегодня вечером мы уже будем его отправлять на паром. И отправиться у нас получается сначала в Россию. А с России мы его отправим уже в Республику Беларусь нашему клиенту. Так, сегодня хотел бы поподробнее о нем рассказать. Так, давайте для начала попросим нашего монтажера посчитать этот автомобиль, сколько точно такой же автомобиль, ну, давайте не точно такой же, а конкретно этот автомобиль, сколько будет стоить в Россию под ключ с таможней, с доставкой, со всеми делами. Давайте попросим его, чтобы он вставил условно где-нибудь здесь стоимость вот этого автомобиля под ключ. А теперь давайте приступим к осмотру самого автомобиля. Автомобиль у нас имеет максимальнейшую комплектацию, комплектация Signature, но кроме люка. Почему автомобиль без люка, я объясню. Это было желание клиента. Клиент хотел без люка. То есть он просил именно найти автомобиль без люка. Я не знаю почему. Сказал, потому что у него автомобиль был с люком, то есть, ну, не Kia Carnival, а до этого автомобиль был с люком. Были какие-то там проблемы, там люк тек, что-то там еще, какие-то, в общем, там были проблемы у него с люком, с другой, с какой-то машиной, и, в общем, он не хочет больше связываться с люками. Ну, в общем, это какая-то уже заморочка клиента, мы не стали как бы лезть. Ну, не хочет клиент, ну, с люком, ну, ладно, ну, не хочет, не хочет. Как бы, ну, желание клиента для нас закон. Ну, если хочешь без люка, привезем без люка. Если хочешь с люком, привезем с люком. Вообще, любой, какой угодно. Так, давайте посмотрим. Автомобиль мы уже упаковали в такую пленочку транспортировочную. Так, да, видим, тут все у нас уже упаковано. Здесь у нас все электрическое. То есть механического ничего нету, да, видим. Ну, что комплектация не какая-то нищая. То есть у нас все кнопочки, все электрическое, как положено. Сзади у нас также идет розетка на 220, можем видеть. Это очень удобно, особенно для кемпингов. Еще куда-то поехать с семьей. То есть розетка 220, это очень важно. Ну, по крайней мере, мне и для моей семьи это очень важно. Также прошу обратить внимание. Очень важная вещь, это ну, не только обогрев задних сидений, а также обдув. Потому что на очень многих комплектациях обогрев есть, а обдува нету. То есть, условно, летом, если у вас есть дети, то сзади им будет жарковато все-таки. Ну, понимаете? На любой машине. Вот. Так, давайте посмотрим с правой стороны. С правой стороны у нас, в принципе, точно такая же история. Также, что хотел еще обратить внимание, шторки. Шторки. Так, давайте подлезем аккуратненько. Задние шторки вручную открываются, вручную закрываются, как положено. Также у нас еще один ряд сидений, но я уже его сложил, так как автомобиль у нас готовится к отправке. Я уже его сложил. Также, видим, у нас есть подсветка. Все двери у нас электрические. Ну, багажник, само собой, тоже электрический. То есть это большой семейный минивэн. Его можно использовать как по городу ездить, так и куда-то поехать на отдыхаловку, как на кемпинг с друзьями, там еще куда-то. То есть, условно, вы сложили еще один ряд сидений,
И все, сюда можно сложить все, что угодно. То есть места очень много на самом деле. Как бы, если ничего грузить не нужно, просто раскладывайте. Вот вам еще один ряд сидений. И никто не упирается коленками. То есть, ну, третьему ряду очень удобно сидеть. Ну, очень много заказывают Kia Carnival, потому что на самом деле Kia Carnival очень хорошая машина. Они и в Корее очень популярны, и, ну, в очень многих странах они очень популярны, Kia Carnival. На самом деле в Америку очень много покупают, в Канаду, да везде покупают. И в Россию, и в Беларусь, и в Казахстан, и в Киргизию. Во все, ну, вообще страны у нас покупают эти Kia Carnival. Да и не только у нас, и вообще во всех компаниях покупают Kia Carnival, потому что это очень хороший автомобиль. Так, давайте пройдем дальше. Что у нас здесь? Ну, здесь у нас что, в принципе, ну, регулировки. Здесь ничего такого интересного. Так, здесь с этой стороны тоже, в принципе, ничего интересного. Подсветочка. Ну, это ладно. Так, давайте мы, наверное, все-таки пройдем к водительской двери. К водительской двери. И сядем за руль. Посмотрим, что у нас там интересного за рулем. Какие там у нас есть функции. Бесключевой доступ, ну это естественно. Память сидений. Память сидений имеется. Так, здесь у нас получается контроль полосы, антизанос. Двери с кнопочкой у нас открывается, задняя левая, задняя правая. Багажник открывается у нас. Так, датчик света, датчик дождя. Так, идем дальше. Контроль полосы. Вот так, контроль полосы. Адаптивный климат-контроль. Так, дальше у нас что тут? Компас. Еще что-то. В общем, много разных этих. Медиа. Карта. Ну, карта неинтересно, что тут в карте смотреть. Так, это климат тоже неинтересно, в принципе. В принципе, что смотреть, ладно. Так, здесь у нас заряжается телефон мой, второй. Здесь у нас получается беспроводная зарядка. Беспроводная зарядка. Вход у нас получается под проводную зарядку, вход под USB и вход еще под одну проводную зарядку. Также у нас тут получается вся сенсорная панель полностью, можем видеть, да? То есть вся панель полностью у нас тут сенсорная. Климат-контроль. Фу, жарко что-то. Так, потом что у нас здесь еще дальше идет? Так, камера 360, ну снегом немного забросала. Камера 360, задняя камера. Так, давайте посмотрим. Задняя камера, передняя камера, боковые камеры. Все камеры показывают, все отлично. Также у нас в ушах, в боковых камера. Раз, правая. Камера 2, левая. Во втором ухе боковом. То есть вокруг автомобиля везде камеры, все в камерах. Так. Да, у нас тут не только датчик света, также датчик дождя. То есть если идет дождь, то дворники сами автоматически включаются. Так, дальше у нас что тут идет? Обогрев сидений, обдув сидений. Так, обогрев руля, парктроники, камера. Да, чтобы автомобиль там сам глох на светофорах. Так, потом что-то у нас еще интересного. Какая-то монетница. Монетница какая-то. Так, что тут у нас такого прям еще интересного, чтобы вам такого рассказать? Так, это что такое за кнопочка?
Это у нас, знаете что? Это у нас встроенный. Я понял, что это. А я даже не видел, вот честно. Не соврать, я даже не видел. Это встроенный, получается, видеорегистратор. Видите, горит. Получается, у автомобиля встроенный видеорегистратор. Вот видите, мануал рекординг. То есть у автомобиля встроенный видеорегистратор. Я его сейчас отключил. Сейчас, бах, я его включаю. Все, у автомобиля встроенный видеорегистратор работает, все хорошо. Так, ну здесь это у нас свет передний, это у нас задних пассажиров. Также у нас климат-контроль для задних пассажиров. Какая-то еще подсветочка. В общем, всякие разные подсветочки. Так, что, в общем, могу сказать? Также подрулевые лепестки у нас даже тут есть. Но это для спорт-режима, наверное. Да, это у нас для спорт-режима. Подрулевые лепесточки. Так, давайте еще поднимем ему капот. Здесь у нас 2.2 дизелечек. Двигатель чистенький, аккуратненький. Ни капельки масла. Красавчик. Да, также нас, получается, клиент попросил его обслужить. Мы его завезли на ТО. Поменяли, получается, ему масло, фильтра, все дела. Там копейки вышло, что-то там в районе $100 вроде, если я не ошибаюсь. Вот. И все. Так что вот сегодня данный автомобиль у нас через часа там 3-4 уже будет погружен. То есть вот сюда получается. Как все происходит вообще в целом? Смотрите. Получается, мы находим, ну вообще изначально вы обращаетесь к нам по ссылке в комментариях. Или в описании, или в комментариях у нас есть ссылка. Там, получается, наши менеджеры считают вам автомобиль, какой вы хотите. Например, там Kia, Mercedes, BMW, любой какой автомобиль вы хотите. Вот, они вам считают его, говорят, там, машина такая-то, такая-то будет стоить там столько-то, столько-то, условно. Где они его находят? Они его находят на корейских сайтах. То есть корейские сайты это не частники какие-то там, не какие-то там левые стоянки, это официальные дилера. Давайте даже для примера я сейчас со своего телефона включу и что-нибудь вам покажу на живом просто примере. Давайте что-нибудь из недавнего, что вот мы смотрели. Так, ну давайте даже вот условно, что вот мы купили недавно. Палисад. Вот. Смотрите, условно, вы заходите, мне говорят, ну, получается, к менеджеру обращаетесь, говорите, мне нужен Палисад. Все, менеджеры находят вам, получается, вариант, считают, ну, к примеру, вот этот Палисад, они говорят, вот в Корее вот он стоит 44 миллиона 800 тысяч вон. Считают доставку, сколько будет стоить до вашей страны, считают, сколько будет стоить таможня в вашей стране, все дела, все расходы там. Все, все, получается, ну, блин, после этого вы эту машину оплачиваете, мы ее выкупаем, естественно, мы сначала едем ее смотрим, машину эту, все полностью снимаем, вам видео это отправляем со стоянки, ну, что мы машину осмотрели, там, с толщиномером, с приборами, все как положено, что мы машину все проверили. Мы скидываем вам видео, вы все смотрите и говорите, да, все мне нравится, машина все подходит, все отлично, берем. Все, мы вносим, получается, дилеру, который машину продает вот эту, мы вносим ему залог. Все, чтобы он машину не продал туда никуда, чтобы она никуда не делась. Все, после этого, вы уже оплачиваете машину. Все, как только вы машину, получается, оплатили, мы ее здесь, в Корее, выкупаем с дилерской стоянки у дилера
и привозим к себе на нашу стоянку. Вот сюда, вот на нашу стоянку мы ее привозим. Вот видите, вот где все вот эти наши машины стоят. Все, после этого мы ее, бля, подготавливаем, упаковываем, снимаем с учета, бля, подготавливаем все номера, там, то все. Все, бля, после этого мы вызываем автовоз. Вот сюда приезжает, получается, у нас автовоз. Мы загружаем все наши автомобили на автовоз и отправляем его в порт. Получается, ну, порта у нас два. Один порт — это город Анхэ, второй город — это город у нас Пусан. Все, мы отправляем его, получается, в порт и отправляем. То есть, если вы с России, то мы отправляем в Владивосток. Если вы там, ну, условно, с Казахстана, то отправляем в Алматы. Если вы не знаю, там, с Киргизии, то отправляем в Бишкек. Если вы с Беларуси, то мы отправляем в Минск. То есть в любую страну мы можем отправить из Кореи. То есть это не обязательно Россия. Вообще абсолютно в любую страну мы можем купить любую машину. Ну, не обязательно это должен быть Palisade, это может быть, то есть, ну, для понимания вам могу показать это. Любая машина, даже вот условно, смотрите, Lamborghini, блин, не знаю, видно, не видно, у меня тут дождь капает, все забрызгал. Даже вот Lamborghini, вот, к примеру. Вот вы мне звоните, ну и мне или менеджеру, говорите: Май, хочу Lamborghini, вот эту. Я говорю: да, ну вообще без проблем, давай пойдем посмотрим. Все, вы говорите мне: да, давай, езжай, посмотрим. Все, я приезжаю, Lamborghini эту смотрю, все ее, бля, полностью, бля, проверяю. Ну, бля, видео вам снимаю, говорю: ну, все, там она целая или там она битая, ну, условно, да. Вы говорите: блин, ну я не хочу битую. Я говорю: ну давай другую посмотрим. Все, мы ищем другую Lamborghini. Все, там, бля, бах, мы нашли другую Lamborghini. Я приезжаю, смотрю, все, она не битая. Ну, скидываю, ну, бля, вам видео, говорю: ну, вот это не битая. Вы говорите: о, да, все круто, берем. Все, бля, мы ее выкупаем, также привозим к себе, получается, ну, на стоянку, также упаковываем, ну, отправляем. Все точно так же, все абсолютно легко, просто. Официальный офис у нас, получается, за рубежом, то есть, бля, кроме Кореи у нас только в России, к сожалению. Хотелось бы, конечно, иметь офисы и в Казахстане, и в Киргизии, и во многих других странах, но, к сожалению, нет такой возможности. Но официально мы, ну, вообще, получается, дилерская компания на территории Южной Кореи, то есть, да, мы поставщики автомобилей из Южной Кореи. И также у нас официальный офис работает в России. То есть, ну, в России у нас официально есть, ну, бля, представитель в Москве, все как положено. Вы можете, приехать в офис, поговорить, все. Ну, заключить договор, все как положено. Но в других странах пока, к сожалению, нету. То есть в Казахстане, в Узбекистане, в Киргизии, к сожалению, пока нету. То есть, как бы, если вы хотите с нами посотрудничать, то мы можем с вами поговорить. Возможно, мы к чему-то сами придем. Ну, возможно, не придем. То есть, ну, с кем попало, условно, ну, мы тоже не сотрудничаем, чтобы, как бы, там, от нашего имени кто-то работал. Ну, а если вы хотите просто, ну, позаказывать у нас машины и попродавать там, ну, в своей стране, их вообще без проблем. То есть у нас очень много, ну, людей там, которые заказывают машину у нас, а потом в своих странах их просто, ну, перепродают. Потому что у нас цены, мы не накручиваем на машины вообще ничего. У нас заработок другой. Мы именно поставщики, понимаете? У нас, видите, какой объем? У нас машин очень много. Мы зарабатываем на другом. Мы на машинах не накручиваем. Мы поставщики. У нас другой заработок. Вот. А по поводу машины, по поводу карнивала, в принципе, что хотел сказать. Карнивал отличный. Сегодня он уже у нас отправится. Он у нас сначала поедет, получается, в Россию, в Владивосток. А с Владивостока он у нас уже отправится в Беларусь. Покорять белорусские просторы. Вот такой красавчик. И давайте уже, наверное, на этом будем заканчивать наш видеоролик. А то уже больше половины видео на самом деле просто болтовни. Вот. Поэтому, если у вас есть какие-то вопросы, ребят, обращайтесь, не стесняйтесь, всегда пишите, в комментариях пишите, или пишите
менеджеру, даже можете мне написать, то есть также в описании и в комментариях есть и мои контакты, и контакты менеджеров, и контакты офиса московского. Напишите по любым контактам, любой вам объяснит все доходчиво, расскажет, покажет, как что происходит, скинет все необходимые документы, то есть консультация бесплатная. В первую очередь вы должны знать то, что за спрос в лоб не бьют, понимаете? Вот. И поэтому не нужно бояться, спрашивайте, интересуйтесь. И всего вам хорошего. С вами была компания Майкавто. Всего вам доброго.